Кинокомпания Кв фильм. Там скверы и парки И птицы, прощаясь, нам машут крылом Хозяйкою щедрой, красивая и яркой Волшебница осень приходит в наш дом Волшебница осень волшебница осень Она приглашает нас в сказку сама Волшебница осень Волшебница осень За нею не слышно крадется зима Волшебница осень Волшебница осень за ней неслышно крадется зима Осенняя грусть обнимает нас нежно На юг журавли улетят до весны социальные заказы существуют. В зале здесь есть Валентина Сергеевна Леонова, которая делает мне социальные заказы, и я отвечаю ей своим стихотворением. Вот заказ был такой. Люди как искры. Любое соприкосновение оставляет след. Даже соприкосновение взглядом. Что у меня получилось? Немножко какое-то ироническое. Но все равно ответ на вопрос состоялся. Называется «Сквозь толпу». Иду сквозь толпу, как по мирному полю. Почти не дышу, и ни с кем я не спорю. От всех от нас искры летят и летят. Бывает по цели, а то не попа. Попробуй понять, что за чудо снаряды. Одни от них плачут, другие им рады. Убитых не видела я, между прочим, А раненых море, но странные очи. Так много их встретить толпе довелось, У всех у них радость и крики «Сбылось!» Стесняюсь спросить, что ж сбылось у вас, люди? Улыбки у них, словно солнце на блюде, А счастливы так, как сорвавший джек-пот какой-то совсем непонятный народ. Они объясни, толково и ясно. Нас кто-то заметил, ведь это ж прекрасно. Дальше, продолжая тему социального заказа, когда мы писали песни, и вообще, когда пишешь, я уже это знаю, такое дело, что когда пишешь песни, представляешь человека, который будет ее петь. Мы написали песни для Валерия Александровича, в душе звучал ее, его голос. Для Виктора Александровича мы видели, представляли Виктора Александровича. Вроде состоит, причем несколько песен. И Наташа говорит, Лариса Дмитриевна, как же так? А Галина Александровна, она что, не видя она что же должна петь в нашем вечере? И вот получилась песня. Муж у Галины Александровны тоже оказался с талантом певца. И для них была подарена песня. Что из этого получилось, сейчас вы услышите и увидите. Аккомпанирует руководитель хора областной Николаевской больницы Александр Бондарь. Thank you. 何 подтянулся уже Виктор Антонович. Значит, всем нам известные слова. Расскажи Богу, хочешь рассмешить Бога, расскажи ему о своих планах. Вот у меня появилось такое стихотворение. Смеется Бог. Смеется Бог, выслушивая планы твои, мои, но одним словом всех. А мы их пишем, пишем неустанно конечно же, надеясь на успех. Хоть верим мы, что путь наш дан нам свыше, Но все же сопротивляемся, пыхтим, Хотим подпрыгнуть даже выше крыши. Судьбой своей поспорить мы хотим. Судьба диктует прямо, мы направо. Судьба нам стоит, а мы на старт и в путь. Она все не найдет на нас управа. Послушал бы ее хоть кто-нибудь, смеется Бог, а нам порой печально, ведь планы превращаются в мечту. Поверили в судьбу мы изначально, тогда б любую взяли высоту. А сейчас слово просит Вячеслав Тимофеевич. Честное слово, даже я совершенно не знаю, что он будет делать. Приготовьтесь к самому плохому. Я хочу подарить просто песню для Ларисы Дмитриевны, которую я написал прошлым летом. Она называется «Воспоминания об Очакове». Знаете такой город? Полусонный, безмятежный, Городок застыл прибрежный с пестрой мозаикой у крыши. Для чего не знаю, даже в легком домике на пляже я устроил маленький Париж. Для чего не знаю, даже в легком домике на пляже я устроил маленький Париж. Шершеван, шершеван. Шуршат деревья под луной, Шершеляфа, Шершеляфа, -шер Причалы шепчутся с волной, Шершеляфа, Щебечут ласточки ветрам, И сердце бьется по утрам. Это сердце так бьется. Шершеляфа, Небеса рисуют знаки, Тают свечи в полумраке, Звуки, танго, розы и вино. С кем я жду сегодня встречи в этот тихий летний вечер? Здесь никто не знает, все равно. С кем я жду сегодня встречи, в этот тихий летний вечер? Здесь никто не знает все равно. Шаршель -ше На французском ничего, что я вам наприпевка. Да? Мы понимаем. Шаршеляфам. Шуршат деревья под луной, шер, шерляфан, шер, шер, -шер причалы шепчутся с волной, шер, шерляфан, щебечут ласточки ветрам и сердце бьется по утрам, шер, -шер Долгожданный, невесомый, силуэт, почти знакомый, проступает в сумрачной тиши Так пари, душа, Париже, в этом маленьком Париже, И навстречу, счастью, поспеши. Так пари, душа, Париже, в этом маленьком Париже, И навстречу, счастью, поспеши. шер, шер совершенстве французский язык, вы понимаете, как? шершеля фам, шуршат деревья под луной, шершеля фам, Шер -ше -фа, причалы шепчутся с волной, шершеля фам, щебечут ласточки ветрам, и сердце бьется по утрам. Шершеля фам, Шер -ше А, а, Скажите, <свят> ну, пожалуйста, разве не стоило начинать писать стихи, чтобы в твоем концерте выступал Валерий Ведяк, Виктор Ведяк? Олег Кейс, Вячеслав Кочурин, Господи, Господи. Шар Азнавур. <свят> это даже ну, если бы не смел бы, а все равно бы надо писать. Потому что такое счастье, вот такой связан судьбы бывает очень-очень редко. Я сейчас прочитаю вам стишок еще один. Со мной это происходит, да? Непонятно. Значит, тоже такая вот тема, которая раскрывается, ну, вроде немножко с иронией. Сравняю все кочки сорву все цветочки, Обдумаю каждый свой шаг. Котлеты в духовку, а мух в мухоловку решилась и сделаю так. Там влево, там вправо, там слезы, там слава. Попробую не сбиться с пути. Иду без оглядки, мелькают лишь пятки. Ко мне нет дороги, прости. Глоток родниковый и мир снова новый. Довольный глаз и душа что ждет, я не знаю, но дальше шагаю. И все жизнь наша так хороша, не спится ночами. Ведь лет за плечами со счета собьешься не раз. Грущу ли порою, бывает, не скрою, Так прошлое держит всех нас. Там юность нам светит, любые ответы дает, В тот же миг без труда там ты еще рядом, и сердцем, и взглядом. Я в снах возвращаюсь туда. А теперь да, да, я расскажу о той песне, как Значит, вы знаете, вот когда я начала готовить, когда мне Вячеслав Тимофеевич ну, предложил, было даже подумать, ну, нереально, как это так? Сам Вячеслав Тимофеевич неизвестно кому какой поэтессе предложил провести творческий вечер. Я стала, значит, искать людей, тех с которыми работала. Вот все песни, которые здесь прозвучали, мне помог сделать аранжировку, найти, вернее, человека. Вася, есть такой Вася Косько. Косюк. Косюк. Косюк, Вася, прошу прощения, Вася Косюк. Я, значит, стала э, туда-сюда, не знаю, в какую дверь стучаться надо. А действительно, если стучишься, то где-нибудь тебе все равно открывает. И э, я нашла Анатолия Ивановича Шубина. Те, кто из 13-го училища, они его хорошо помнят. Руководитель молодежной вокальной да. группы. Вокально вариант В. Значит, Анатолий Шубин. да. Я его нашла. Он нашел Васю. Вася сделала вот эти все песни, Косю, которые прозвучали здесь, это его аранжировка была. И Анатолий Иванович согласился принять участие в моем вечере. И он принес в подарок две песни. Итак, на сцене вариант В под руководством Анатолия Шубина исполнит две песни. Дорога и берегите любовь.

не спросила, указала на цели И путь к нашей мишени И теперь без Мы все учимся куда-то Солнышко, чисто небеса Так чистые освещают нас Чистые освещают нам дорогу. Освещают нам дорогу с высока Ждет ли нас удача велика Задача мы с тобой все сможем Помоги нам, Боже, солнышко Лучи ста небеса так чистые Освещают нам Большое спасибо молодым певцам. Иногда кажется, что уже нигде ничего нет. Никто не поет, никто не живет, никто ничего не делает. А оказывается, везде жизнь идет. И вот такие молодые, в любые времена, есть те, которые идут впереди. Сейчас они пели песню «Дорога». Сейчас продолжат эту тему «За счастьем». Алла Преженник. Подруга моей дочери и моя тоже. Как хорошо, что есть еще мечты. Как здорово, что все они прекрасны. Как хорошо, что есть и я, и ты. А значит, все желания не напрасны. Как хорошо, что есть цветные сны, Как здорово, что мне такие снятся. Как хорошо, что близко до весны И можно в путь за счастьем собираться. В дорогу я отправлюсь налегке, в зиме оставлю все свои печали. Меня ждет счастье где-то вдалеке. Вы там его случайно не встречали? Уж в этот раз я мимо не пройду. Нет времени в запасе на ошибку. И счастье обязательно найду. В дорогу отправляюсь я с улыбкой. Спасибо. А, ну, Хорошо прочитать. Да. Да, спасибо. А, значит, мы всегда чего-то ждем. Ну, бывает и манны с неба ждем, конечно, но э, какие-то реальные все равно у нас есть, мечты. И вот э, для меня самый любимый образ мечты ⁇ это образ Журавля. Меня даже Вячеслав Тимофеевич упрекал в том, что я эксплуатирую этот образ, а я действительно его эксплуатирую. Он у меня появляется вне, он, ну, вот, из стихотворения в стихотворении. Потому что ну, ну, прекраснее ничего нельзя придумать. Но когда мы начинаем мечтать, мы, во-первых, должны подумать о том, что иногда мечты сбываются, значит, надо думать о чем мечтать. Это раз. Второе, очень на глаза мне попалось такое выражение, что как только идеал обретет реальные черты, Прогресс прекратится. Значит, что? Намечтали. Все у нас сбылось, мечтать уже не о чем. А жить же надо дальше. А жить-то неинтересно будет. Так что, дорогие мои мужчины, женщины, девочки, мальчики, давайте, чтобы у нас простор для мечты оставался. Чтобы журавли были не все пойманные и окольцованные. Пусть они себе летают. Мое любимое стихотворение ⁇ ожидание. Я так долго ждала журавля, мне сказали. Не трать время зря, ведь журавлю летит все равно в дверь открытую или окно. Он не сделает так никогда. У него будет корм и вода. В моем доме так тихо, тепло. Он поймет, что ему повезло. Снова мне говорят не смеши, он журавль, он погибнет в тиши. Небо синему надо, простор, ну какой о тепле разговор. Я сказала, его удержу, надо будет, к руке привяжу. Он оценит заботу о нем, буду рядом я ночью и днем. Он начнет ненавидеть тебя, я ведь сделаю это, любя. Он привыкнет, есть будет с руки, Станем мы и душою близки. Снова слышу, синицу лови, С нею тоже жить можно в любви. Будет зерна клевать, воду пить, И за это уж будет любить. Не мечтай, не теряй время зря, Лучше вовсе не жди журавля. Ты хоть крылья подрежь журавлю, Не любя, он не скажет «люблю». Не хочу я синицу в руке, Мне б журавль, пусть хоть там, вдалеке. А сейчас снова песня. На сцене «Золотой голос» нашего города Олег Кетис. И хореографический ансамбль Джерель.